благодаря им появился гончарный промысел, как в верхних, так и в нижних Таволгах. Итак, как они здесь появились? 1666 год, раскол Русской Православной Церкви. До этого все одинаково крестились, молились, все у всех было одинаково, все церковные обряды, молитвы. Но в 1953 году патриарх Никон задумал церковную реформу и осуществил ее. Так вот, все те, кто были недовольны его церковными нововведениями, на них со стороны царя Алексея Михайловича начались гонения, и они вынуждены были бежать. Бежали куда? На Урал и в Сибирь. На тот момент мало освоенные земли. И вот, выйдя к берегам реки Нейва, они скитались по лесам, потом жили в скитах, выйдя к берегам реки Нейва, они нашли глину, красную глину, которой мы пользуемся до сих пор. Так как они вели уединенный образ жизни, постоянно находясь в страхе, в гонениях, то все, что им давала природа, все, что они брали от природы, они с максимальной пользой для себя использовали. И вот из этой глины они стали делать всю хозяйственную кухонную утварь. Подойники, рукомойники, кринки, кружки, чашки, а также вот такие большие горшочки для хранения воды или, например, зерна. Итак, глину мастер копал вручную. После этого он переносил ее в сарай при мастерской, раскладывал на полу, и там глина должна была отдохнуть. Или, как мы говорим, отлежаться. Как вы думаете, для чего? Погромче говорите. У нас в Нижних Таволгах есть завод художественной керамики. Там мы глину скорее завозим КАМАЗами. Она может отлеживаться год, два, три, неважно. Пока пользуем старую глину, новая отлеживается. Давайте. Ладно, забыли про глину, будем про землю разговаривать. Землю все копали? Да. Копнули землю на лопате, кроме земли, что еще может быть? Еще что? Я даже с насекомыми уже соглашусь тоже. Еще. Умничка, конечно, чтобы все корешки, все части растений, которые при копке образовались, перегнили, и чтобы она по составу стала однородной. Это первый подготовительный этап. Второй подготовительный этап. Из сарая глина переносилась в мастерскую, снова раскладывалась на полу, обильно поливалась водой, и много часов подряд мастер ходил по ней босыми голыми ногами. Что он с ней делал? Месил, топтал, разминал. Эта глина называлась подпятной, от слова пятка. Вот на этом втором этапе самое главное напоить глину водой. Вот здесь она еще воду любит. Второй подготовительный этап прошли. И третий этап, самый тяжелый, мастер вручную начинал выхлапывать из глины воздух. Вот представьте себе, глина сама по себе тяжелая сделала. Плюс мы ее водой напоили, она еще стала тяжелее. Брался комок глины, который полностью помещался водой к мастеру, и вот так вот вручную из рук в руки перекидывался. Таким образом лишний воздух выходил. Все, глину подготовили. И мастер садился за гончарный станок. Вот перед вами гончарный станок, который был у наших предков. Круг, станок гончарный. Кто должен за ним сидеть? Да? Иди ко мне сюда. Тебя как зовут? Дима? Сейчас нам мастер Дмитрий покажет, как эта техника работает. И вот так на протяжении всего светового дня мастер крутил, или, как мы говорим, вытягивал свои изделия. Дима, скажи, тяжело, легко? Легко? Да. Сейчас мы пойдем дальше. Диму оставляем здесь. Поедем домой, заберете Диму. И потом спросим, легко было или нет. Ну, представьте себе, электричества не было на протяжении всего светового дня. И обычно, как правило, если у гончара был сын, он его там с 6-летнего возраста начал обучать вот этому делу, то уже, когда там сыну было лет 60, уже вот эта профессиональная хромота была, потому что одна нога была длиннее. Все, молодец, справился. Самое главное.
главное, чтобы соблюдались два условия. Первое, чтобы изделие на 100% высохло, вот теперь уже глина воду в этом состоянии не любит. И второе, помните, я вам рассказывала, чтобы в изделии не осталось воздуха. Что мы с такими изделиями? Они лопнут, конечно. Итак, заложили по максимальному изделию. В отверстие вставлялся большой кирпич. Если отверстие было больше кирпичей вставлялось. Все плотно замазывалось глиной для меньшей теплопотери. Но гончар оставлял себе маленькое окошечко. Для чего? Чтобы видеть, что там происходит. Видеть, согласна. Смотреть, видеть. Смотрел зачем и что, почему. Как изменился цвет изделия? Просохло, нет? Я с цветом соглашусь. Но цвет чего должен меняться? А цвет? На цвет какой фактор будет реагировать? Жар. Температура? Конечно, конечно. Ну, Мастер визуально на глаз определял температуру внутри печей. И когда цвет внутри печей из красного переходил в белый, тогда достигалась нужная температура 950 или 990 градусов. Печь обжигала трое суток. Первые сутки печь равномерно нагревая, вторые сутки обжигая, третьи остывая. Опять же, а зачем такой плавный процесс нужен? Почему мне не взять сразу большой сухой горячий печь? Конечно, лопнет. Глина капризная в том плане, она не любит резких перепадов температур, поэтому нужен такой плавный поступательный процесс. Итак, прошло трое суток, понимался кирпич, и на свет появлялись вот такие горшочки. Для сравнения, вот это просто сухое изделие. Это изделие пожжено на один раз. Есть разница? В чем? Звуки. Цвет, конечно. Итак, что нам дал первый обжиг? Первый функциональный обжиг утильный дает черепку закалку. Если говорить по-простому, прочность. Вот это изделие, самый любой маленький ребенок может сломать руками. Это изделие не сломает даже взрослый мужчина, его можно только разбить. Это раз. Второе. Вот если в этот горшок я налью воды, что с ним будет? Он раскиснет, размокнет, превратится снова в комок глины, с которым, в принципе, можно снова садиться работать. Этот горшок форму сохранит. Вот так вот работали наши предки. Ну а я вам хочу напомнить, что вы находитесь в Верхних Таволгах. Вот это здание построено в 1911 году. Здесь была начальная земская школа, детки здесь учились с 1 по 4 класс. На данном производственном участке у нас нет профессиональных печеров, они у нас находятся в Нижних Таволгах. Здесь выделано изделие гипсовый. Способ называется литье. А для него нам нужна жидкая глина и гипсовые формы. Еще один вопрос. Если вот в этот горшок я налью воды, уйду с работы, завтра приду на работу, вода будет в горшке? Будет. Ну, смотря сколько нальете, какой-то процент стенки все равно впитывает. Правильно, они впитают. Да. Они впитают. И если даже я налью доверху, через неделю ты воды ну, налью вот столько, ну, значит, там, через день ничего не будет. Совершенно верно, глина пористая. Сначала влага внутренние стеночки напитаются, и когда внутренние стенки промокнут, сквозь внешние стенки жидкость начнет просачиваться. И поэтому по всем нормам, по всем ГОСТам изделия, которые идут на контакт с любой жидкостью, хотя бы внутри, должны покрываться глазурью. Я вам потом покажу. Итак, метод литья. Литье, точнее. Жидкая глина готовится вот в этой шаровой мельнице. Мы называем просто барабан. Вовнутрь шаровой мельницы закладывается красная глина, обязательно кварцевый песок и вода. Ну, естественно, с соблюдением пропорций. Включаем шаровую мельницу, 24 часа она вращается. Все это перемешивается. Через 24 часа на выходе я буду иметь жидкую глину, которая называется шликер. Далее по желобу. Эта жидкая глина стекает вот сюда, вовнутрь. Это шликерная яма. Естественно, она закрыта. Глубина ее 4 метра. И там этот шликер хранится. Но не перепутайте со мной метельница. Человек, который отливает изделия, расставляет на столах гипсовые формы, с которыми он будет работать. И в каждую формочку доверха наливает жидкую глину.
25 минут он эту форму со шликером внутри не трогает. Через 25 минут остатки шликера сольются в бочку, форма вернется на место, все накроется клеенкой, и до следующего утра мы опять-таки форму не трогаем. На следующее утро придет литейщик. Гипсовая форма, как правило, состоит из двух симметричных половинок. Аккуратно разъединит и достанет изделие. Понятно, как изделие формируется? А внутренняя полость как остается? Основное свойство гипса – впитывать в себя влагу. В составе шликера вода. Как только шликер попал внутрь гипсовой формы, гипс начал работать. Он отбирает влагу, впитывая в себя, и на стеночке гипсовой формы пошло наслоение. Или, как я говорю, прилипание. Через 25 минут мы же остатки слили, а вот все, что успело за 25 минут на линию, это и будет наше будущее изделие. То есть, если я хочу, чтобы стеночка изделия была толще, что я должна сделать? Держать шликер в форме подольше, не сливать. Итак, достали изделие. Изделие красивое. Профессия литейщик называется литейщик-оправщик. Вот эти все шовчики, которые образовались от стыков гипсовой формы, нужно убрать. Делается это с помощью губки, воды, специального ножичка. Все это будете делать сами. И после того, как изделие оправлено, все ненужное срезано, все замыто, оно идет на просушку. Но я вам говорила, если вы что-то хотели сделать из изделия, чтобы оно было красивее, эстетичнее, все делаем только по сырому. Вот это и вот это одно и то же. Это будущая вазочка для вид декора, вид мина. То есть девочки у нас лепят это все сами и приклеивают. В качестве клея служит тот же шликер. Итак, изделие правильно, если нужно, задекорировали, оно высохло. Что будем делать дальше? По сырому. Конечно, обжиг. Пойдемте. Аккуратно проходите, места мало. Кнопка на правой стенке, которая показывает, что сейчас внутри печи 70,4 градуса. Итак, обжигальщик закладывает наши сухие изделия, вставляет вот такие огнеупоры. Кирпичи это легковесные, они сделаны из шамотной глины, они очень легкие. Закрывается печка. Все отверстия протыкиваются специальной каолиновой ватой. По сути, это та же вспученная глина. И выставляется на автоматике 3 цифры 990, 990 градусов. Нажимается на автоматике кнопка, все, пока обжигальщик нам больше не нужен. Что делает печка плюс электричество плюс автоматика? Самостоятельно от 0 градусов поднимет температуру до 990, сработает автоматика, печь отключится. И также плавно вниз отпустит температуру. На все про все нужно 2 суток. Через 2 суток мы печку откроем, теперь я туда встану, в окошко, а вы ко мне повернетесь. И достанет обжигающий у нас вот такие изделия. Утильное изделие, изделие, которое обожжено на 1 раз. Все, изделию придали прочность. Но я вам сказала, что все, что идет на контакт с жидкостью, хотя бы внутри, должно покрываться глазурью. А вот наша глазурь. Это бесцветка, то есть бесцветная. Приходит глазуровщик, человек, который глазурует изделие. Изделие можно глазуровать по-разному. Можно только внутри, можно только снаружи, а можно и внутри, и снаружи. Предположим, самый простой способ глазуровать изделия и внутри, и снаружи. Можно булькать хаотично, без всяких правил. Теперь посмотрите, что будет происходить. Глина пористая, в составе глазури вода. Видите, изделие как бы белеет. И буквально через 2 минутки превратится все в такой налет. Все, глазуровщик свое дело сделал, ушел. Приходит снова обжигальщик. И уже вот такие белые изделия снова ставит в печку, но выставляет на автоматике температуру 1100 градусов. Глазурь, или как мы называем, стекло, начинает плавиться именно при этой температуре. Процесс такой же плавный, равномерный, 2 суток. Через 2 суток открыли печку, и вот такие изделия превратились вот в такие. Гладкие, глянцевые, блестящие. То есть глазурь расплавилась, равномерное изделие обволокла, и уже ни капли жидкости это изделие не пропустит. Это второй функциональный обжиг. Вот так вот мы здесь работаем. Ну а теперь аккуратно выходите в окно. Смотри, как это делает.
Надо и тут смотреть, и кругом смотреть. Давай, молчи, руки приступай. Смочила тело, смочила тело. Давай, давай. Руки убираем. Да я-то откуда знаю? Нет. Края сравнивать, тарелки, края такие плоские. Ты же потом тарелку хотела сделать, что не думали. Руки мочим, я говорил, я показывал. Руки все время должны быть. Вот. Намочила лучше делать, их не мой. Намочила, делай дальше. Конечно, он же будет отвлекаться. Тихо, ты лично, пожалуйста, не брызгай. Рукой не брызгался, да. Можно быть? Так, а снизу показывают, что нет, тарелочка. Вон, смотри, у девочки тарелочка. А снизу пальцы посильнее. Так, все, руки убери, намочи. Теперь всё пробуй. Ну, пробу, подержи ее. Только не дави. Просто держи его. Чувствуешь, какая? Все. Все, давай, снимем ее. Срезалась, да? Потом подаешь руки. Ой, снизу. Она мягко, видишь, держишь. Маленькая, садитесь. Руки дотянутся. Смотри, Маша, как начинает. А сейчас намочим. Да, постоянно надо руки мочить. Пальчики должны Давай руки намочим. Что-то заплохают эту тарелку. Нет, сюда делайте. Давай ее. О, не бойся, давай. Вот, видишь, какая теплая. Вот, давай сейчас двину вот так вот, бери. Вот так, так, так вот делаем, вот так вот. Вот. Вот, давай, делай. Ну что, нравится тебе твоя тарелка? Остановись теперь. Остановись. Где девочка? Маленько вот так вот на себя дело, она вот так шею. Ты тарелку делай. Я не знаю. Нажми маленько пальчик. Ну что скажете? Нормально? Отпускай, отпускай. Отпускай? Да, да. Отпускай ногу. Ну, же махари на долго ставим. Давай, я намочу. А как я думаю, вести? Он на стол вот там поставил. Сюда на стол ставь, руки Георгий мой. Лиза, садись там. Мой, сейчас снимем. Покажи, где там. Подожди, Лиза, подожди. Так, что ей делать, такие включать? Подожди. Так вот, снимаем лампочку. Ребята, понимаете, пожалуйста? Стой на ней, стой. На пятку делай. Вставай на педальку. Руки помочи. Ты что хочешь сделать, дочь? Я вазочку. Вазочку. Давайте еще намочу. Вот сюда ей на маленькую. И вот так вот надавливаем и поднимаем. Мочи руки и делай. Вымоем? Что, вазочку будем делать? Да.
Давай, Влада, сделаем. Ну, ты мочила, ходила как там? Ну, пробу подержи ее. Давай, держи, держи. Вот. Дай маленько покрутим маленькие. Так подровняем. Вот, подровняем. О, видишь, как у тебя получилось? Лучше всех. Классно получилось. Так, все заходим, по одному сюда заходим. Еще слишком много времени было. Что хочешь? Канализацию засорить. Управляй там где-то. Почему сразу сказать? Сразу свет. Там. Засохнет. Протекать не будет. Ну, смотри, сколько учить. Ну как, понравилось? Снимаем? Сейчас, Маша, давай за девочкой. Снимай ее. Сейчас посмотрим, что тут как делать. Может, стоя машину, так что не Вот так вот вытянешь. держи. Тихоньку берегитесь. Поднимите пока. Аккуратно.